Приветствую всех на своем канале. Хочу поделиться рецептом заготовки на зиму. Такую приправу можно смело добавлять не только в лагман, а во многие гарниры из каш, макарон и даже картошки. В первую очередь овощи и зелень я хорошо помыла. Для этого нужны помидоры, сельдерей, в частности стебли сельдерея, паприка, чеснок, имбирь и перец острый. А главный ингредиент этой вкуснейшей зажарки – спаржевая фасоль, или как еще ее называют, джандо. Это по-азиатски. Режем ее в длину примерно 3 см. Стебли сельдерея режу тоже длиной 3 см. А листья сельдерея режу просто помельче. Ее я буду использовать, то есть добавлять в конце готовки. Подготовила красную паприку. Удаляю семена и режу на полоски, тоже 3-4 см. Светлые прожилки в перце между мякотью желательно срезать. Также тонко режу перец стручковый. Он немного острый, но немного остроты добавит пикантность этой зажарки для лагмана. Собираю перец все вместе в одной чашке. Лук репчатый режу на дольки. Его я буду измельчать в блендере вместе с чесноком и свежим имбирем. Помидоры выбрала сочные, спелые. Кожуру убирать не буду, а просто удалю сердцевину. Режу на небольшие дольки. Быстренько все подготовила, нарезала овощи. И теперь измельчаю в блендере стационарном помидоры, имбирь, чеснок и лук до пюреобразной массы. Пробивала овощи в несколько этапов, по 10 секунд примерно. Если нет блендера, то можно перекрутить через мясорубку. Получается вот такая однородная томатная паста. В казан с толстым дном наливаю растительное масло. И пока он не нагрелся, выливаю масло в томат. Хорошенько перемешиваю и довожу до кипения. Кипятила зажарку примерно полчаса. Затем добавила в зажарку фасоль стручковую и стебли сельдерея. Прокипятила еще все вместе 10 минут. Затем положила перец нарезанный и готовила еще минут 10, не больше. В самом конце готовки солю по вкусу. Затем пробую. Если не хватает соли, то добавьте. Всыпаю сахар. Совсем немного сахара не сделает зажарку сладкой, но яркость вкуса придаст. И вдобавок кладу зелень сельдерея. Все перемешиваю. Огонь ставим на самый маленький. И пока приправа горячая, заливаю в горячие стерилизованные банки. Банки заранее вместе с крышками я простерилизовала. Кладу специальную воронку, чтобы было удобнее заливать, не пролив зажарку. Заливаю прямо доверху. Закрываю плотно все банки крышкой. Такая зажарка хранится долго в прохладном темном месте, и особых условий для хранения не требуется. Условие только одно – поставить лайк, если это видео было полезным для вас. С вами была Наталья. Пока-пока!